Одень вот эту штучку и сэкономим 100 000. Рассказать как? Ваш муж храпит. И уже просто невыносимо с ним спать. И вы решили купить новую кровать и спать с ним раздельно. Подождите. Сейчас вам покажу классный работающий девайс. Эргономичный дизайн, интуитивно понятный интерфейс, простое управление одной кнопкой и 6 режимов работы. Принцип работы очень простой. Умный чип распознает храп, а мягкие электровибрационные микроимпульсы стимулируют подъязычный нерв и мышцы нижней челюсти, улучшая дыхание во сне и уменьшая его. Теперь перед сном просто одевай вот эту штучку, вот так вот на мужа, и все. Можно спать спокойно, не покупать новую кровать. Запоминайте, записывайте и покупайте. Стоит совершенно недорого. Ох, а сэкономит и нервы, и здоровье, и деньги.